Это самая редкая в мире. Давай, взлетай. Ой, Чокомала, вау! Он взлетает, он взлетает. Скажи, Бен Марджора. Бен Марджора, взлетай, взлетай, давай. О, no. Он упал. Давайте побежали. Это типа упал. Так, он встает и обратно взлетает. Вау! Он супер птица. Супер птица. Он сейчас будет атаковать, если мы подойдем. Но я не боюсь его. А, вот он.